Реальность мечты воплотить. Молодость – это размеренность, жить и любить и дружить. Молодость – это уверенность в успехах и в завтрашнем дне. Молодость – это умеренность гордых шагов по земле. Молодость – непривыкание, многого в жизни познать. Молодость – это желание, спешащее время догнать. Молодость – это романтика, с поддержкой верных друзей. Молодость – это Атлантика жизненно важных идей. Молодость – это стремление двигаться только вперед. Молодость – это кипение, бушующий жизни полет. Молодость – это веселье, встречи и песни и смех. Молодость – это поверье в тайны природы для всех. Молодость – это умение раскрыть незнакомую вновь. Молодость – это влечение, молодость – это любовь. Еще одно. Где много? Когда настали пламенные годы и был разрушен царственный престол, воспрянули российские народы, был создан молодежный комсомол. И не сказал тогда он слово «мама», родной страны он соску не сосал, страны Советов волновала драма, от этого он сразу повзрослел. Взвалил на плечи трудные заботы, а маленьким себя он не считал, и не чурался никакой работы, в гражданскую достойно воевал. И в мирных буднях он за жизнь сражался, не мог он правду жизни отрицать, нет, на трудности в борьбе не обижался, не мог спокойно это созерцать. Настало время бой вести с фашизмом, не раз ходил в атаку комсомол. Народы перекрыли путь к нацизму, победный час для Родины пришел. Борьба с фашизмом проверяла стойкость, отвагой отличался комсомол и проявлял решительность и бойкость. Кровавый враг в столицу не прошел. С народом вместе он трудился славно, учился жизни и любил захлеб. Любовь к отчизне он считает главной, всю жизнь ее с достоинством берет. Прошли года, он становился старше, но оставался молодым душой, всегда в дороге и всегда на марше. Шагал по жизни вместе со страной. Страна его заслуги не забыла, наградами отметила его и будет помнить, что когда-то было. Не пожалеет счастья для него. Не молодыми стали комсомольцы, душой остались верными стране и до сих пор с отвагой добровольцев сражаются за счастье на земле. Спасибо. Ну, еще Любого обязательно надо. Женщины, давайте, вот маленькая, я говорю. у меня той маленькой, смотри, четверостишие. А может не любого. Перепутал. Нам кажется, пришли издалека. От ритма жизни мы не уставали. Но юности бурлящая река несла потоками в неведомые дали. По жизни мы с уверенностью шли, и каждому начертана дорога. Нас трудности резвясь не обошли, была любовь цветастой недотрогой. Уже сейчас, покрывшись сединой, мы мудростью с годами запасались. Дружить мы стали больше с тишиной. И в смысле жизни все ж не разобрались. Спасибо. Да. Вот давайте комсомолку пригласим, спортсменку, художницу Лилию Худобердиеву. Между прочим, она училась стихи писать у нашего Куранова, помню, да? Вот, давай-ка сюда. Она работает, занимается машиностроитель, по-моему, много лет, да? Да, много лет у нас. Значит, это в Космодемьянском есть клуб машиностроителей. Ну что, комсомол, и я, в общем-то, это как-то воспринималось как неразделимое целое. 21 год в тесном союзе с комсомолом. Но особенно интересные годы прошли на севере. Когда я здесь, в Калининграде, вот, жила в школе, когда еще училась, я в 8 классе вступила в комсомол, и как-то у нас ничего интересного не происходило. Ну, я подросла, у меня уже семья появилась, у меня уже сынишка был 2 годика, и мне так захотелось вот как-то приобщиться к общей такой молодежной какой-то жизни активной. И я вдруг написала письмо в Магаданский обком комсомола, рассказала о себе, о своей семье, о своих намерениях, о том, что хочу активно вложить свой труд в общее молодежное движение. Что вы думаете? Незамедлительно мне приходит
телеграмма, заверенная, подписанная, вызов, потому что там пограничная зона. Срочно вылетай, Северо-Ивенский райком комсомола. Я туда прилетела, и мне, я-то думала, я согласна была на любую работу, а меня сразу в самый отстающий райком. Бабах, вот, выправляй комсомол. А дети? Со мной, все. Там и квартирку однокомнатную выделили. Не сразу, правда, сначала в гостинице, потом общежитие. Но в течение полугода квартиры обеспечили. Работа очень интересная была. Это под Северодвинска, да? Северо-Эвенский А, район, Эвенск, Магаданская область. Да. Это на берегу Охотского моря. Охотское море. Да, Шелихов залив. И началась самая интересная мысль, работа. Когда меня утверждали, на конференцию приехал представитель, там, по-моему, второй секретарь обкома комсомола. А нас собрали в актовом зале, народу много было, все комсомольцы, там их 1000 было. И меня этот спрашивает, а я сижу в зале, далеко, вдруг называет мою фамилию, типа, поднимайся и отвечай на вопрос. И мне такой вопрос. Вот ты начинаешь работать в отстающем районе, а слабо тебе дать обещание, чтобы к Новому году вывести из отстающих районов. Я долго не думая и говорю, выведу. Начали мы активненько работать, это у нас конференция в сентябре была, а в декабре мы уже отчитывались и нам вручили, привезли нам переходящее Красное Знамя. Работа была интересная. Мало того, что будни обычные, мы там проворачивали много таких масштабных дел. Мы помогали на голом энтузиазме строить орбиту телевизионную, потому что там еще не было телевидения. Комсомольцы целыми ночами подряд дежурили по 2 часа, жгли костры, оттаивал, чтобы вечная мерзлота, чтобы оттаивала. А утром, как только рассвет наступал, экскаваторы тут же начинали этот размягченный грунт сгребать, рыли котлован, построили орбиту. Дальше. Экспериментально к нам пригнали в ноябре ледокол, а следом за ним шел пароход, который вез строительные материалы, блоки, там решили возводить 5-этажки. И с этим справились. Там пурга, все такое заметает, не видно в метре уже куда что. Мы опять клич, комсомольцы все собрались. Давали хоть нет? Что? Зарплату хоть давали? Это же на энтузиазме, это же... Кормили, что там, это пайки были. Об этом дело не стояло. Все работали, у каждого своя работа была, а это все помимо работы. И организовывали с красными флажками, стояли на расстоянии метра друг от друга по цепочке эту ледовую дорогу мы до парохода. И тут же самосвалы все это вывозили. Много домов 5-этажных построили за счет этих строительных материалов. Дальше, что у нас еще интересного было? Культурную жизнь надо было развивать? Надо. Там у нас был какой-то захудалый ресторанчик. Мы к ним пришли, говорим, ребята, давайте мы тут будем делать молодежные дискотеки. И вам прибыль будет. И народ будет культурно веселиться. Даже по воскресеньям какое-то время диджеем сама начинала, потом уже передала там дальше. В общем, это дело наладили. И много можно рассказывать, жизнь делает причем интересно. Молодец. Молодец, читаем мы Да. стихотворение, да. У меня, правда, про комсомол одно только стихотворение. Давай. Хорошо. Оно было посвящено 90-летию. Не случайно сегодня взгрустнулась в этот общий для всех юбилей. Комсомольскую звонкую юность носим в сердце с тех памятных дней, когда строили БАМ и Магнитку, возводили с нуля города, с песней парами шли за калитку, чтобы звезды считать до утра. Были мы, молодежи, примером, на 2 шага вперед, всегда впереди, и вели в коммунизм тех, кто верил и готов был за нами идти.
Славных дел череду совершили в интересах отчизны родной, а еще идеалами жили и трудились в команде одной. Комсомольская память нас греет, и сказать мы сегодня должны: комсомол никогда не стареет, и в сердцах он по-прежнему жив. Спасибо. Изумительный рассказ, да? Спасибо, Лилечка. Дорогие друзья, вот о комсомоле. У нас тоже многие думают, а есть ли комсомол? Да, у нас в Калининграде есть комсомол. Что когда-то было, вот года 95-летие было, мы этот день праздновали в 28-й школе. Я привел туда много комсомольцев всех лет. Всех, начиная с войны, вот этих, до войны, 37-й, 36-й год. И Серега Севастьянов, она знает его прекрасно, вот вы, да? Сергей Севастьянов в комсомоле, сейчас зам Ревина. А вы не знаете, да? Серега Севастьянов нам всем вручал, вот Саше дал, ну, встань-ка, вот он получил значок. О, он на груди, тот, который мы выбрали несколько 11-классников, и он тоже им повесил вот такие, значит, комсомол жив, работает, трудится. Так, ну, погоди, вот, знаешь, Коля, ты что-нибудь сможешь сказать? Конечно, скажу. Давай сюда. Потом он тогда готовься. Николай Хустов. Лауреат, победитель конкурса «Теркинские чтения» этого года. Один, как он прекрасно исполнил тогда свое произведение в форме. Помнишь, да? Коля, давай. Один-единственный знак, но всех перебил. Не хотели давать. Он получил. Так, Лайк, расскажу два стихотворения. Одно еще последнее военное, так как раз сейчас пошел речь о комсомоле. Конечно, я тоже был в комсомоле, и 4-ю школу отучился с 1 по 10. Да, всю жизнь на Карла Маркса. Ну, первый тогда военный, месячной давности. Это посвящено сражению под Могилевым в поле Буйничи, где развеян прах Константина Симонова. Потому что уже когда немцы взяли Смоленск, Могилев еще держался. Какой? 41-й? 41-й. Ничего не поможет. И никто не поможет. Хоть цела 45-ка с десятком снарядов, в этот день такой теплый, июльский, погожий, 41-го года. Ну, значит, так надо. Значит, мне и ребятам со взвода пехоты этот бруствер из башни, оторванный из танка, станет лучшей защитой бойцам от арт-расчета. А вчера здесь была неплохая полянка, а вчера было тихо, клевер белый, не мятый, только лошадь с коровой пастись выгоняли. До с утра обнаружил нас юнкер-стервятник, и такие, как он, нас легко расстреляли. Нас всего танк, полуторка с пушкой, в общем, хватит. Что было, то было. Насладились стервятники мелкой пирушкой, и теперь, кто живой, укрывались за дымом. И теперь мы решили, отсюда ни шагу. Заряжающий с танка веселый был малый. Что нашли, что осталось, с водилой на пару закопали и шлем возложили на палку. Долго ждать не пришлось, появились и черти. Танки, лязгая грузно, на нас повернули. Сколько нам там осталось до смерти? У Буйничи на поле, 41-го, в июле. Спасибо. Ну, а второе стихотворение, такое больше ностальгическое, оно не совсем такое моральное, конечно. Да, посвящено, все, кто жил в около 4-й школе, помнят Бакалею гастрономию. Это Каштанова с Карла Маркса, фестивальная аллея. Да. Что-то все на взрыв прямолинейно. Синусоида и та без искривлений. Я всходил за водкой в Бакалею. Только нет той доброй Бакалеи. У путей трамвайных в ряд каштаны
и столбы, пробитые войною. Я б достал граненые стаканы и бутыль столичной поллитровой. У забора, хоронясь от взглядов, в зарослях кустов у рельсов прочных, запивая водку лимонадом, просидел с товарищем до ночи и не думал, ни о чем не думал, просто оградив себя от будней, от сплошного городского шума, канул в мир, которого не будет. Вспоминали бы Ливр, Англер, Deep Purple, распевали дым бы над водою. Мой пиджак джинсовый, весь потертый, был бы еще с лейблом и новый. Я бы подождал трамвай последний, сел бы на дышло во втором вагоне. Взрослый дядька, ставший малолетним, тот трамвай давно уже не ходит, лишь пути слегка прямолинейны, синусоида сопит без искривлений. Я сходил за водкой в бакалею, только нет той доброй бакалеи. Вы оставьте это. Дорогие друзья, спасибо. Вот нужна 4-я школа, да? Современный язык. Вот его. У нас здесь рождаются таланты. Вот Саша Малышев, Саша Красов, сейчас потом будет выступать знаменитый. Вот победитель. И еще 4-я. Да. А не блатным можно? Да. Ну вот давайте, вы же лауреатом были вот этого конкурса, а он победитель. Да ладно, Светлана Филатова. Ну, о комсомоле я скажу просто несколько слов. Секретарем комсомольской организации Белоруссии был мой отец. Секретарем Зеленоградского райкома ВЛКСМ был мой брат. Мне тоже довелось быть секретарем комсомольской организации военно-морского училища нашего Калининградского. Я хочу сказать о тех ребятах, которые были в комсомоле. Они, конечно, не были святыми, но часть из них ушла вот на комсомольце, погибла, часть из них на Курске погибла. И даже те, кто выжили в эти трудные годы и дожили, они жили совестливо. И я с благодарностью вспоминаю всех наших ребят, и в том числе вот отца и брата. Я говорю, они никто не были святыми, но они для нас пример, конечно, образец. И сравнивая их с современными руководителями и новоришами, понимаешь, что они были людьми настоящими, которых нам еще долго очень расти и все. А говоря, еще мне несколько слов хочется сказать вот о днях литературы. Я не ожидала, попав на конференцию научно-практическую, которая была посвящена периодической печати за 70 лет Калининградской области, как там энергично, как там правильно была построена эта работа, и вот надо отдать дань областной библиотеке, было очень много достойных сообщений. В том числе они провели огромную работу по оцифровке всех районных газет советского времени. И вот если кто-то из вас ищет материалы, касающиеся своих родных, своих знакомых, которые были опубликованы в этих районных газетах, эту информацию вы все можете найти. Кроме этого, говорили о тех газетах, которые уже сейчас не существуют, практически прекратили свое существование. То есть эти газеты можно найти в архиве, в нашем областном, городском архиве. Современно там новая история. Этот период тоже, эти газеты можно найти, эту информацию. Потом говорили о тех организациях, которых тоже не существует. И вот эту информацию тоже можно найти в наших
архивах рассказывали, очень интересное было сообщение о китобойной флотилии калининградской. Это было что-то необычайное совершенно. Многие из здесь сидящих и тех моряков, которые ходили в море, они работали, в каком-то соприкасались. И вот этот материал тоже можно найти. Это очень интересно было. Ну и очень много было мероприятий. Мы ездили вот в Чистые пруды, ездили, значит, в музей Данилайтиса, потом некоторые здесь присутствующих ездили мы в Краснознаменский район, где побывали на единственном в России, теперь в современной России, поле, где проходили бои Первой мировой войны. Вот эту память тоже очень хорошо, что мы храним, и что этот музей развивается. Благодарность большая тем, кто приехал к нам, и писателям, и всем, несмотря на то, что они в разные союзы входят, мы по-разному можем к ним относиться, но тем не менее это большая благодарность им за то, что они привлекли вот столько народу, столько внимания к нашей области, к нашей деятельности, в частности. Вот. А я сейчас, поскольку вы знаете, что я занималась белорусской литературой, сейчас я в какой-то мере изучаю для себя, повторяю, литовской литературой занималась и стихи Межелайтиса, которые были совершенно у нас на слуху у всех. Вот. И там же соприкоснулась с поэзией Соломея Нерис. И почему я к этому говорю, что я прочитала здесь избранное Соломея Нерис 14 сентября, а в ночь с 15 на 16 вдруг родилось стихотворение, которое я хочу вам прочитать. Оно посвящено Соломее Нерис и всем пишущим нам, поскольку мы все достигли определенного возраста, здесь как-то вот у нас молодых вот еще не привлекаем, не умеем привлечь молодежь к нам, поэтому я вам всем посвящаю это стихотворение. Если мне сегодня суждено вдаль идти незримыми путями, помолитесь, чтобы мне легко уходить одной, прощаясь с вами, чтобы мне попутный ветер дул в спину, пощадив пока лицо, чтоб грехи на плечи не легли, словно камни, как тяжелое бревно, чтобы, вспоминая обо мне, вы порой немножечко грустили, не о том, что вот, не дожурили, лишь о том, что вот, не долюбили. Пусть вам всем по жизни светит солнце яркими и нежными лучами, пусть стихи диктует чаще месяц майскими и летними ночами, а идти моей дорогой трудной вы, мои друзья, не торопитесь. Если сможете, то на земле подольше. Задержитесь, право, задержитесь. Приглядитесь, как сияют звезды, как травинка каждая выходит, как весною все здесь оживает, как цветет подвластная природе. Вы прислушайтесь, как плачет ветер, между дюнами напрасно бродит. Я его любила между нами, а теперь любви он не находит. Ко всему, ко всем вы приглядитесь и прислушайтесь, и даже прикоснитесь, чтобы, если суждена нам встреча, рассказать мне о зиме, о лете, обо всем, про все на белом свете и про ветер. Да, прошу, про ветер. Спасибо. Давайте вот нашу работнику нашей библиотеки, Олю, она хочет прочитать стихотворение. Видите, сидят здесь, слушают нас, а потом творят. Она уже выступает второй раз у нас, так? Второй раз, да. Это уже событие, можно сказать. Главное, чтобы вошло в привычку. Хотелось бы мне сказать и начать с того, что, конечно, до вашего уровня не очень далеко, но все начинается с малого. И, конечно, самое вдохновляющее событие последнего времени – это Дни литературы, которые у нас проходят. Но одно стихотворение я читала, когда у нас был вечер памяти Анатолия Лунина. Может быть, сегодня я его почитаю вновь. А потом, на следующий день, мы провели вечер памяти, посвященный Всеволоду Острову. И, конечно, для вас это имя много что значит, оно известно. И
а его судьба очень трагичная. Я специально взяла книгу, и я написала стихотворение, несколько строк. «Встань на дворник своей, его книги завещено, там есть слово «убей», страшно написано. В каждой строчке огнем правда душу клеймит. Тем путем мы пойдем, куда сердце велит. Тут голодная смерть, в том рассказе расстрел, страх и боль, круговерть, нет уж сил, опустел. Грудь болит, жгут на ней, как читать не могу. Нужен дух похрабрей, там есть кровь на снегу. Стоит это прочесть? Это страшный вопрос. Там отвага и честь, автор ад перенес. Страшно, сложно читать, душу острым вложил. Невозможно понять, как он же притворил. Андрей. Да. Ну а теперь хочется перейти к комсомолу. Для вас это период жизни, период истории нашей страны, когда вы были молоды, полны сил, полны энергии. Мне и моя мама об этом рассказывала, и мой папа, которого уже нет. Но я хочу прочитать стихотворение, которое написано с моей точки зрения, человека, который никогда не был в комсомоле, который родился уже не в Советском Союзе, который знает о том, что такое комсомол, либо по рассказам родных и близких, либо по тем стихам, которые я сегодня услышала. И когда я дома даже сказала своему супругу, ты знаешь, сказали про комсомол написать стихотворение. Он так на меня посмотрел и говорит: да что ж ты напишешь про комсомол, ты же о нем ничего не знаешь, в принципе, только такие поверхностные знания, которые нам дает школа. И когда мы открываем учебник истории, такое небольшое вступление, учебник истории на период сталинского периода, да, период Великой Отечественной войны, а когда мы начинаем листать дальше, там, репрессии, и не все так гладко, радостно, освоение целины, сколько сил нужно было вложить, сколько людей не выдерживало, и не все положительно относятся к этому времени в нашей истории. И мы, молодежь, которая воспитывается на этих книгах, которые открывают эти учебники истории, вот, можно сказать, вот так мы видим. Откроешь учебник истории, что ждет впереди, узнал. Для каждого века теории, для наших детей сигнал. Ждала наш народ революция, к власти пришел коммунизм. Была принята Конституция, об этом из писем таблиц. Листая страницы прошлого, далеких тех лет скандал. В середине века 20-го Сталин страной управлял. Союз молодежный тогда родился, и каждый хотел вступить. Мечтали и ждали, когда пригласят комсомольский значок получить. Тот знак выдавали лишь сильным, тем, кто трудиться хотел. Стойким и самым активным принял решение политотдел. Сегодня для нас дань памяти горит комсомольский костер. В загадочном жизни орнаменте весь прошлый век растет. Спасибо. Я читала, оно посвящается всем поэтам, если позволят, могу прочитать. Обязательно. Давайте. Всем поэтам, я читала его. Этого я напишу Да, еще. здесь продолжение. Я волнуюсь все время. Шагал поэт по сотням площадей, стихами волновал людские души, и каждому хотелось его слушать. Стояли толпы в центре площадей. От слов его пылали вены, кровь горела, он стойко был на страже, жизни будни серой, правду скажет. У тех, кто слушал, пламенела кровь. Тела читателей, как горны у печей, характеры поэт, как сталью, закаляет. Как мертвые с могилы воскресает, когда стихи бросает в пекло он печей. Направил на толпу поэт свои глаза. В бездонном море сотни душ плестятся. Он просит нас стоять и не бояться, понять его стихи, глядя в глаза. Уже несется слух по сотням площадей, что к ним идет поэт, пробудит души. И будет город весь стоять и слушать, стирая слезы в центре площадей. Ну, спасибо. Дорогие друзья, давайте, время немалимо идет, но вот мы о комсомоле говорим. А у нас есть человек вот, с Кубы, который был комсомольцем Кубы, Рудольфо Роберто Бургер, ну я позову, Этьера, там, очень коротко. Да, я вот, да. Очень коротко, Рудольфо. Тренировали? Давай. Давай.
Давай, Рудольф. Комсомол. Unión de Jóvenes Comunistas. Союз молодых коммунистов. Так, на испанском, коммунистов. Это такая организация на Кубе, наравне с партией. Ячейка партийная, ячейка комсомольская. Эти молодые, эти постарше. Поэтому эти курируют вот эти такие же функции, как партии у комсомольской организации. Для того, чтобы поступать